Погнали. Ну хорошо, взял с троллейбами. Запомните, как русские пишут стихи. Давайте верить греку, сказавшему учти. В одну и ту же реку два раза не войти. Ведь устали не знает текучая вода, и все, что принимает, уносит без следа. Был щедр на откровение, практичный древний грек, не всякого сомнения, разумный человек. Для нас, своих потомков, он мыслил не спеша, в тени маслины тонкой, под сенью шалаша. С тех славных пор античных немало лет прошло, в моря из рек различных воды понатекло. Но мы, пренебрегая советом мудреца, потоков проверяем текучесть без конца. И вдруг остановилась текучая вода, и снова возвратились ушедшие года. Все славны пор античных немало лет прошло. Стоп.